Мы встретились с ней случайно. И робко мечтал я об ней, но долго заветная тайна таилась в печали моей. Но раз в золотое мгновение я высказал тайну свою, я видел румянец смущения. Услышал в ответ я: «Люблю». И вспыхнули трепетно взоры, и губы слились в одно. Вот старая сказка, которой быть юной всегда суждено.